Здравствуйте, меня зовут Варвара. Мы сегодня будем делать кота. Для начала нарисуем тело кошки, которое у нас будет. Потом нарисуем хвост. И может где-то рядом голову, но у меня уже не влезет. Я нарисую на другом листе бумаги. Можно сразу с ушками, можно потом. Я нарисую сразу мордочку кошечки. Теперь нужно склеить лапки, сделать тонкие трубочки, потом вырезать все остальное. Я пока сделала одну ножку. И я сейчас делаю последнюю. Сейчас я вырезаю кошечке мордочку. Можно вырезать сначала хвост или тело. Потом я раскрашу носик розовеньким, а глазки черные будут. Такая мордочка должна быть у вас. Сейчас я вырезаю тело. Хотя сначала хвостик. А сейчас тельце. Вот такое тело у вас должно быть, примерно. И вот такой, хвостик должен быть длинный у кошки. Можно и покороче. Теперь мы сгибаем и рисуем коготки. Мне осталось сейчас уже последнее, потом мы это будем склеивать. Я приклею сначала хвостик к телу. Теперь мы сгибаем вверху, приклеиваем. Приклеиваем вот так. Вот так приклеиваем. Потом еще раз сгибаем. И приклеиваем уже вторую. Все точно так же, пока не сделаете последнюю ножку. У последней ножки, точно так же. Мне осталась последняя нога. По крайней мере, у меня получилось вот так.
Ну, с головой котик будет посимпатичнее. Посимпатичнее. Я приклеила. У нас получился вот такой котик. У меня получился вот такой симпатичный котик. Смотрите в следующем выпуске, как делать лошадку. Пока!